за звук может быть? Вот стучащий. Это шрусы, что ли? Получается, вот я еду на передаче. На нейтралку ставлюсь. Все, ничего не стучит, все нормально. Передачу включаю. И стук. Это внутренний шрус может быть или это наружный? Звук по ощущению как будто левее. То есть это либо внутренний левый, либо наружный левый, я так думаю. На передаче под сброс газа тоже стук есть. На нейтралку переключаешь, все тихо, ничего не стучит.